Есть некоторые исследования косвенно, которые подтверждают вот влияние липосакции на метаболический синдром. Чем отличается хирург от Бога? Липосакция – это не метод похудения. С пивным животиком. Животиком. Да, и хоть он рожать не собирался. Когда ты удаляешь некоторое количество, например, жира, который продавливает именно шейную зону. Вообще не спит, встает он опухший. У меня был вот, например, мужчина с очень тяжелым апноэ сна, и вдруг сахар начинает уже лучшие цифры показывать. Там все как Шерон Стоуны. Если сон там нарушен, боже упаси, вот у нас будут проблемы. Это не объятие Морфея, а это уже, можно сказать, изнасилование. Ринопластика, она напрямую влияет. А чем отличается абдоминопластика? Я вовлекаю китайскую традиционную медицину. Вы опасный человек. Вы пожалуйста. по куклам Вуду. Потому что если вы скажете, что вы тоже специалист, я сейчас выключу микрофон и просто убегу.